А ну дай, дай. I'm you.

Это можно не и лома, и топор Все, поехали. Понял. В 7 часов 57 минут поступил первое сообщение о том, что пожар по улице Шевченко, 327. Это территория бывшего завода, кожзавода. Туда были направлены наши подразделения. А этот пожар и этот дым черный едкий дым, было видно практически с, практически с каждой точки города Харькова. Туда наши сразу направили 8 отделений на автоцистернах, и в 9 часов 45 минут пожар был локализован, и в 11.45 в 11.40 11. пожар был полностью ликвидирован. Площадь, пожар, площадь, пожара, площадь пожара, когда наши подразделения прибыли, была уже около 200 квадратных метров, и конструктивные элементы этого ангара были уже обрушены, то есть они были сложены внутрь этого, этого здания. Как нам... Это, говорит о, том, Это что... говорит о том, что несвоевременное сообщение о пожаре, хотя с любой точки города Харьков был виден, виден черный едкий дым. То есть это было свободное горение. И те горючие материалы, которые находились внутри этого ангара, это и резина, это и пластик, это и другая ткань, и в том числе и станки. Это предварительно они там находились. Э, находились станки или пряжа, или какой-либо текстильная, текстильная какой-то либо промышленности. То есть там это производилось. Э, когда наши туда прибыли, э, то э, охранник сообщил что там могут находиться люди. в 10 часов 18 минут было обна... при тушении пожара было обнаружено первое э, тело одного мужчины и уже минут через 10-15 было найдено второе тело одного из мужчин как стало нам известно это люди которые прибыли на работу в э, утром то есть они 20 числа прибыли рано утром на работу. Но здесь сейчас работает на месте работает оперативно-следственная группа, привлекли наших специалистов, в том числе и специалистов с пожарно-технической лаборатории по установлению причин. Мы можем говорить, что могли быть какие-то нарушения по прибытию некоторых работников этого предприятия рано утром, однако свободное горение и та площадь которого пожара, которая была, когда прибыли наши подразделения, говорит о том, что пожар в свободном горении был более часа. А, а про вы? А третий А третий, человек, это, как нам стало известно, три человека прибыли в этот цех. Третий успел выскочить оттуда. Когда они туда вошли, они, они заходили с разных сторон. Они увидели, что он увидел, что там уже внутри горело. Он оттуда выскочил. Но он не мой. Он жестами нашел пока охранника, жестами объяснил, что там происходит? Ну а дальше уже охрана принимала определенные действия. Но, ну, как я уже сказал, было очень несвоевременно, поступило к нам со, со сообщение. Два варианта. Либо эти двое пришли тут на работу, о, увидели, тут... горит и пытались сами потушить и поэтому погибли, либо они же были какой-нибудь причиной. Да? Вы поймите, сейчас как раз вот и следствие ведет работу и проверку ведет по данному направлению. Рассматривается версия, в том числе и нарушение правил пожарной безопасности, связанных с техническим, то есть там есть определенные вопросы с техникой, я имею в виду электропроводка, электрооборудование, в том числе и когда сотрудники первые, которые прибыли на работу, они увидели, что идет горение, и начали принимать меры по его ликвидации, здесь также эта версия будет рассматриваться в данный момент, останавливает со слов владельцев этого этой организации для того чтобы восстановить где что находилось и где какие ну там есть конечно и там обрушение кровли, да, там? ну ребята ангар он металлический была деформация конструкции он сразу сложился все. высокая температура горения а материал который там находился вот мы когда с вами вот когда люди видели дым это говорило о том что уже было конструкции прогорели и упали внутрь сложились